Бабушкина жизнь ничем не отличалась от жизни любой другой женщины нашей страны в советское время. 5 детей, муж пьянчушка. В общем, поднимала детишек сама. С 6 утра на ногах, всех надо помыть, накормить, одеть, обуть, в том числе и запойного муженька. Об отдыхе или об отпуске бабушка тогда и не думала, не могла себе этого позволить. Работала на 2 работах и с домашними делами справлялась на отлично. Но как ни старайся, иногда наступали тяжелые времена. Так происходит, если все тянешь один на своих плечах. В такие времена бабушке приходилось обращаться к соседям, пожилой паре. Придет она к ним денег занять до получки, а они все и без слов понимают. «Лида, вон иди в серванте, в вазочке, возьми сколько нужно, потом отдашь». Бабушке было неловко брать деньги в долг, воспитание не позволяло. Она коренная москвичка, волею судьбы заброшенная в сибирскую деревню, вынуждена была это делать, потому что кроме нее дела никому не было до того, как бы детей на ноги поставить. Ну а что делать? В благодарность бабушка по возможности посещала дом стариков, убиралась, кушать готовила, в магазин бегала. И долги, кстати говоря, приносила вовремя. Шло время, и, как это бывает у стариков, пришло время умирать. Первым смерть забрала пожилого супруга. Как ни готовься к этому, а удар мягче от этого не станет. Моя бабушка теперь чаще появлялась в доме вдовы. По хозяйству помогала, да и говорили они по душам. Так продолжалось несколько лет. Уже и детишки подросли. Некоторые учиться уехали, самостоятельную жизнь начали. И как-то само собой, бабушке больше не нужно было брать денег из заветной вазочки. Но она продолжала ходить и помогать. Сколько раз хозяйка дома предлагала бабушке взять деньги за помощь, но бабушка всегда отказывалась. Было майское теплое утро. Бабушка вышла на работу. По дороге встретила соседку Доманиху, которая знала все новости деревни еще до того, как сами герои новостей глазом успеют моргнуть. Она-то и поведала бабушке о кончине ее подопечной вдовы. Думаю, говорить о том, что бабушка хлопотала на похоронах больше, чем кто-либо другой, даже не надо. Помогала будто родне. После похорон подошел к ней сын усопшей и говорит: «Мамка тебе, Лида, стол свой завещала. У тебя, говорит, детей много, а стол маленький. А мне он уже не понадобится. Убеди ее, мол, сынок, чтобы она его обязательно себе забрала». Ну, бабушка отказать не могла, забрала стол себе. Жизнь идет, жизнь продолжается. Уже несколько месяцев прошло с похорон. Бабушка все так же работает, муж все так же пьет. И вот как-то после очередного раза, когда бабушка уложила деда спать, и в доме наконец воцарилась благодатная тишина, она услышала вот что. Тихий такой ненавязчивый стук. Время уже позднее, кому в голову пришло колотить. Прислушавшись к звукам, бабушка начала осознавать, что звук не с улицы, звук где-то в доме. Встала бабушка с постели и пошла в кухню. Стук прекратился. Прошлась по спальням, тишина. Легла в постель, снова стук. Постучит себе и перестанет. Так продолжалось несколько ночей подряд. Бабушка уже привыкла к этому и старалась внимания не обращать. Вот только до той поры, пока стук не начинался днем. Сидит она на крыльце, солнышко светит, птицы поют. Дверь в дом открыта настежь. И вдруг слышит из кухни тот самый стук. Только в этот раз он был настойчивый и громкий. Бабушка рассердилась из-за такой наглости. «Кто бы ни стучал, это уже слишком. Ну, я тебе задам». С этими словами бабушка вбежала в кухню. Стук исходил из-под стола, будто кто-то сидит под ним и хочет, чтоб его нашли. Бабушка подбежала к столу, схватила за ножку, перевернула. Никого. Совершенно никого под ним не было. Оглядев кухню и каждый угол дома, бабушка вернулась к перевернутому столу. Только теперь она заметила, что на дне стола, в щели между досками, что-то торчит.
Дернула. Бумажки. Ой, батюшки, это ж деньги, натуральные деньги. И все встало на свои места. Вот почему старушка хотела, чтобы бабушка стол этот забрала. Спрятала она там деньжат в благодарность за все хорошее. Бабушка вслух поблагодарила свою благодетельницу и поставила стол, как и стоял. Ну и в завершение хотелось бы добавить, что стол стоит по сей день и никакого постороннего стука с тех пор не издавал.